Первая такая акция прошла в России в 2011 году в Санкт-Петербурге во дворе газеты «Известия». Буквально за два года этот популярный питерский проект прошел во всех крупных городах. И вот новое модное движение дошло и до Югорска. Более 200 фотографий представили югорчане-фотолюбители. Люди, животные, улицы, дома, грустные, смешные, постановочные, случайные кадры. Каких снимков здесь только нет. Как говорят сами участники и посетители выставки, главное даже не обменяться фотографиями, а узнать, как другие видят мир через объектив фотоаппарата. Принесла свои фотографии маленечко. Поздновато, конечно, пришла. Мне вообще нравится фотографировать. Ну и хочется посмотреть, как люди другие видят видят вообще окружающий мир. Ну, очень интересно, потому что множество фотографий, которых люди какие-то моменты не замечали. Здесь есть возможность рассмотреть их поближе, выбрать, что понравилось. Здорово, просто здорово. Казалось бы, такие простые вещи, мимо которых проходишь, не замечаешь, а здесь подготовились, видно, что подготовились девчонки, ребята. Просто впечатляет. Масса позитивных впечатлений. Молодцы, надо продолжать. Я много фотографий выбрала, просто они веселые, сразу хочется улыбаться. Даже в комнате их повешаю, чтобы все время смотреть и улыбаться. Проект на самом деле очень интересный. Здесь представлены фотографии людей, которые особенно смотрят на этот мир. То есть они вот что-то увидели в нем, сфотографировали и сегодня принесли нам. Мы пришли как зрители, тоже принеся свои фотографии, но тем не менее. И мы смотрим на этот мир и понимаем, какой он все-таки огромный и разнообразный. И благодаря вот этой акции можно... Расширить свое представление об этом мире, обогатить его и смотреть более широким углом. Многие приносили свои снимки и вешали их, как здесь говорят, сушиться уже в процессе выставки. Белевые веревки пополнялись красивыми кадрами прямо на глазах. Один час дали посетителям для того, чтобы выбрать понравившиеся им фотографии и забронировать их для себя при помощи цветных стикеров. Буквально через 15 минут большая часть снимков уже была разобрана. Я считаю, что этот проект... Приживется, и он оправдал свои ожидания, даже более чем. Было очень много фотографий, представленных профессиональными фотографами, фотолюбителями, и очень много стикеров. И вот буквально через несколько секунд мы будем объявлять старт, чтобы люди начинали обмениваться фотографиями, и помеченные фотографии забирали себе и вешали дома на стенку. Старт данный посетители разбирает фотографии. Кто-то выбрал одну единственную, у кого-то же в руках целая стопка красивых снимков. Также на фотовыставке всех угощали чаем с конфетами и, конечно, с сушками. Так что с уверенностью можно сказать, что довольными остались все, кто пришел.